Коли ми купуємо електротовари чи побутову техніку, обов'язково якимось чином звертаємо увагу на гарантійний строк та кількість років безкоштовного сервісу. І часто нам здається, що чим він довший, тим товар якісніший. Та чи завжди це так? І далі в сюжеті історія героїні а після розмова з експертом. Холодна зима 2014-го змусила українців утеплюватися, купувати обігрівачі. Серед тих, хто придбав новий електроприлад, і тридцятирічна киянка Ліна. Прийшли в магазин, вибирали якісь нібудь обіглі. думали, ну красивий камінчик, якраз як декор буде, не то що там якась то батарея буде у нас. В кімнаті. Гарненький камін дуже рекомендували і продавці. Мовляв, за акційною вартістю у 280 гривень покупець отримує не тільки якісний товар, але й гарантію на безкоштовний сервіс протягом двох років. Тому купувати чи ні, дівчина довго не вагалася. Купили, пробили через касу, приносимо додому, розпаковуємо, гріє, гріє, ніч. хорошо було все. На наступне утрата всі на роботу порозходилися. Вечером приходимо. Не включається. Ліна перевірила на справність електровиделку, розетку, дріт, чи є напруга. Все працювало як і раніше. Однак камін не вмикався. Тому дівчина вирішила повернути його в магазин. Нам сказали, що сьогодні зміна друга. Спрашувати з касіра. Ми спрашуємо, при чому здесь касір? Магазин ваш, от, чеки все є, магазин ваш. В общем, нас вислали куди подальше звернутися до сервісного центру за безкоштовним ремонтом не змогли, тому що робочий день закінчився. Відтак камін взявся лагодити чоловік дівчини. Муж кавляло чиніл, що то питався зробити. В общем, не вийшло нього нічого. Наступного дня несправний камін понесли до сервісного центру, але там, у безкоштовному ремонті, який мають надавати впродовж двох років, відмовили причина до перевірки сервісним центром: ніхто не повинен лагодити прилад. Які ж правила безкоштовного обслуговування? Що робити, коли вам відмовляють у ремонті під час гарантійного строку? Куди звертатися та як боротися за своє право безкоштовного сервісу? Алексей Бондарев, журналист, редактор рубрики Наука и технология журнала Фокус нашей студии. Доброе утро! Доброе Алексей! Утро. Ну вот видите, нашей героине не повезло с сервисом камина, может быть, через собственное непонимание ситуации, какие существуют общепринятые правила обслуживания в сервисных центрах? Ну, если называть вещи своими именами, то нужно признать, что у большинства производителей. Электроники и различных таких устройств в Украине нормального сервиса как бы просто нет. Поэтому тут правило: каждый должен изобретать для себя сам. Я бы сказал, что главное перед тем как выбирать какую-то технику почитать максимум отзывов о том, насколько она надежна и насколько хорошо работает сервисный центр. Наши героини отказали в бесплатном ремонте, ссылаясь на то, что она уже пыталась самостоятельно отремонтировать технику. Вот в каких случаях можно получить бесплатный ремонт по гарантиях? В каких случаях откажут в бесплатном ремонте? А, ну, опять-таки, это зависит от производителя. Многие а, лояльны к своим потребителям и идут на встречу, а большинство нет. То есть вплоть до очень глупых таких правил, что по телефону нельзя поговорить больше пяти минут, иначе потом он уже а, как бы не подлежит гарантии и, и так далее. То есть, поэтому я же говорю, нужно предварительно все уточнить и не покупать устройства компании, которые вот а, так относятся к своим клиентам. Потому что… Единственное, в чем многие из них по-настоящему сильны, это в искусстве отказывать в гарантийном ремонте. Что должен знать покупатель при покупке того или иного устройства? На месте вы. Какие вопросы задавать в конечном счете в магазине? Спросите, как, как происходит, как осуществляется сервис, где сервисные центры, сколько их, как они работают, почитать об этом в интернете. Потому что у некоторых компаний своего сервиса нет. Они как бы делегируют. Полномочия по сервису каким-то, ну не побоюсь этого слова, там, колхозным конторам, где сидят там два паренька в подвале что-то паят, но ну, они имеют статус официального сервисного центра э, некого производителя, а иногда и нескольких. В сущности, э, вы от них потом ничего не добьете. Uh -huh. а у нас очень много серого импорта, будь то телефоны, телевизоры, все что угодно. И в интернет-магазинах такая техника стоит там, на, на несколько сотен гривен, например, дешевле. Uh -huh. там, может быть, даже на тысячу гривен, если речь идет о дорогом устройстве. А, надо поинтересоваться у продавца, а, чья гарантия. Кто потом осуществляет а, гарантийное обслуживание? Если а, это вот ЧП Пупкин, uh -huh. а, то завтра его может просто не стать, и вы этот свой телевизор или что-то просто никуда не отвезете. Только уже за свои деньги ремонтировать. А там зачастую ну, современная электроника так устроена, что ремонт стоит дороже, чем просто другое устройство купить. Вы то есть в таких солидных компаниях, я так понимаю, проблем в сервисных, в сервисных ну, центрах нет? У них тоже нет. есть проблемы, но, по крайней мере, вы можете стучать куда-то, звонить, они боятся огласки, например, то есть вы идете вот на телевидении, например, рассказываете, mm -hmm. что вот там компания такая многоуважаемая, с многомиллиардными оборотами, тут мне, простому украинцу, там починить там, мою, не знаю, стиральную машину или там телевизор. Они, в принципе, боятся этого, потому что уже чувствуют, что это влияет на их репутацию, на последующие продажи, то есть на лояльность к бренду. Вот, поэтому, в принципе, лучше выбирать именитых производителей, официальную гарантию от них. Это, в принципе, ну, скажем так, снижает шансы на то, что у вас будут какие-то проблемы и неприятности. Ну и так, есть информация, вы вооружены, дорогие друзья, не попадайтесь на недобросовестных товаропроизводителей. Думайте, читайте, размышляйте и всего вам хорошего. У нас в гостях был Алексей Бондарев, журналист и рубрики «Наука и технология» журнала «Фокус». С недавно открываем.